разработчик компании я сегодня хотел бы рассказать о разработке мобильного приложения для интернет-магазина. И речь пойдет сегодня о том, зачем нужны мобильные приложения для интернет-магазина. Кросс-платформенность э, мобильных приложений, варианты интеграции с сервером, этапы разработки и публикация магазина. я с такого вопроса, зачем же они нужны, собственно первое, что задают, как бы в основном люди, если у нас есть уже сайт, специально сделанный для мобильных платформ, он работает сразу под все платформы, на которых есть браузеры. То есть зачем нам выдумать велосипед, строить что-то под каждую платформу отдельно. Ну, в общем, это лишние затраты, как бы считается, ресурсов. Во-первых, это, конечно, имидж. Большинство интернет-магазинов современных имеют Приложения. Это такие как Amazon, допустим, вот Best Buy имеет даже плагин, который может встраиваться в другие приложения. Например, вот пример журнал Game. Они прямо оттуда продают игры. Best buy. Удобство использования, То есть пользователь привык к своему устройству. Там есть набор стандартных контролов, там, наборов интерфейсных. Так, в общем, свой интерфейс, к которому пользователь уже привык. А, быстродействие и экономия трафика. То есть, что я могу сказать? Вот, вот здесь, например, например, поиска. Мы можем сразу выбрать из имеющихся марок, и так далее, и отправить уже быстрый запрос, который нам вернет только, допустим, JSON данные, которые будут содержать лишнего HTML, -а, верстки и так далее, вообще ничего лишнего, только им нужные данные. И, допустим, картинки при этом мы ну, уменьшаем количество трафика и за счет этого увеличиваем быстродействие, так как интернет ну, в Украине, допустим, 3G не так сейчас популярен, так как нету таких операторов, чтобы можно было и звонить по нормальной цене и пользоваться этим уже 3G-интернетом. А, использование дополнительных функций мобильного устройства. То есть, у нас сейчас на большинстве отелей мобильных устройств есть камера, 100% есть микрофон, есть GPS-навигатор, и все, всем этом можно пользоваться. Допустим, можно привести кучу примеров. Я приведу пример а, магазина, который продает музыку. Вы можете записать отрывок из песни, или спеть даже сами, и он найдет эту песню по базе данных на сервере. Это делается в течение 30 секунд и работает очень хорошо. Также можно привести пример с камеры того же Амазона, когда вы фотографируете вещь, допустим, и он вам предлагает по фотографии набор таких же вещей, тоже работает очень хорошо. Или, допустим, GPS автоматически закрывает ваши данные, там, куда доставить. Также вопрос такой стоит, как кроссплатформенность. То есть нам нужно разрабатывать прилож приложение для каждой платформы. Это можно обойти сейчас. Там до достаточно много разных SDK, которые позволяют писать сразу под несколько платформ. Конечно, у каждого SDK есть свои минусы и плюсы. Я сейчас о четырех самых известных хочу вам рассказать. Апсимирал. Сейчас, наверное, самый известный и используемый. А, это удобная ПК, поддерживает три мобильные платформы, то есть это iOS, Android, это ну, две самые популярные такие сейчас на данный момент платформы, и Blackberry, которая тоже очень быстро сейчас развивается. А, Удобные API, удобно описаны, можно очень быстро найти, большое сообщество, тоже очень быстро отвечают. Можно использовать стандартные элементы интерфейса, все стандартные функции устройства. То инструмент разработки, как бы, ну, код пишется на JavaScript. Потом Mossing, тоже такой известный инструмент, он позволяет ну, сразу реализовать приложение для iOS, Android, Blender, Windows Mobile и Java. Тоже позволяет использовать стандартные графические стандартные элементы графического интерфейса, инструмент разработки C, C++ в зависимости от того, что удобнее. Честно сказать, очень сложно понять их не API вообще и сложно найти что-то на сайте ROM это целая такая инфраструктура там есть несколько приложений для реализации для билда для публикации приложений он поддерживает такие мобильные платформы как iOS android windows mobile BlackBerry. тоже мы можем использовать стандартные числовые интерфейса и инструмент разработки при этом будет Фонгер тоже он очень популярен, но он немного отличается от остальных тем, что он конкретно реализует HTML5, CSS3, JavaScript, и мы именно это и видим на экране, нету стандартных наборов графического интерфейса, нету некоторых функций, таких как на iOS, uh, push notifications, ну, камеру мы можем использовать, допустим, также это iOS, это мы видим окно браузера, ну, можно писать под так, такие платформы, как iOS, Android, Blackberry, Palm и Symbian. Теперь как же мы разрабатывали магазин? и у него уже был сайт, когда мы начали разработку мобильного, у него был сайт с дорсами под мобильное, мобильное право... Вот так вот приблизительно выглядит при виде... на iPhone. Для начала мы анализировали требования проекта, то есть для каких платформ мы будем реализовывать приложения. там iOS и Android, так как это две самые популярные платформы. Uh, и какие функции мы будем реализовывать в этом проекте. Это был например, каталог, поиск, корзина и оформление заказа. Проектирование. Здесь мы остановились на пунктах и пунктах. Это методы взаимодействия приложения с сервером и пользовательский интерфейс. То есть как, как мы будем получать, отдавать данные и как это все будет выглядеть. Uh, тут мы рассмотрели три варианта интеграции сервера. Это JSON, SAP и XML. Так как мы выбрали для реализации такой платформенный SDK как Абселератор нам было удобно использовать JSON, так как его удобнее парсить на всех платформах, ну, то есть как под iOS, так и под Android. Ну, очень удобно с ним работать. Реализация. Были написаны сервисы для интеграции, то есть это сервис Получение каталога, сервис поиска, то есть мы передаем строку поиска и получаем ответ сервис оформления заказа и получения детального вида, ну, детальной информации которая... Создание дизайна, в принципе, для этого нам у нас, у нас там, минимальное количество дизайна, это была иконка и загрузочный экран. реализация приложения, и интеграция его с сервером, ну, то есть это уже, собственно, реализация обработки обработка и отправление запросов из приложения на, на сервис, э, ну уже обработка, тестирование. То есть, ну, то есть это, на iPhone это выглядит так, намного удобнее работать со стандартной таблицей спаллами, когда мы можем спокойно перейти без каких-либо задержек в корзину и также оформить заказ, при этом наши данные сохраняются. Нам не надо заполнять их на несколько раз. Мы можем их редактировать в любое особенное время. Также сейчас на этот поиск тоже в браузере. Единственное, что нельзя возвращаться назад, как в браузере. Страницу, yeah. ну, тут в принципе и не нужно, потому как у нас каталог, допустим, там следующая страница будет уже. Можно вы ехать бы iPhone, что просто по заводу показаться. Внедрение и поддержка мобильных приложений для интернет-магазинов. <со> То <со> есть это <со> а? публикация в специализированных магазинах, таких как... App Store и Android Market. Как уже сказали, 12 мая поддержка Android Market распространяется на Украину. Теперь мы можем официально покупать и продавать приложения. И получение фидбэка пользователей. Публикация в магазине. Что тут можно сказать? Для публикации нам необходим аккаунт разработчика, который стоит 99 долларов для App Store его регистрация займет от двух до пяти недель. Как бы была такая политика, что там надо будет очень много документов. Если это фирма, то это будет очень большая головная боль, как вы поняли. Если сингл developer, то это быстрее, там меньше документов. В принципе, это делается билд программными, предоставленными Apple, заливается на сервер и мы ожидаем ответа от этого подтверждения или reject то есть ну, что-то надо доработать или исправить. А, это от пяти дней где-то проходит еще ну, Approve приложения. И тогда мы уже сможем его увидеть в App Store. На Android-Market все намного проще аккаунт разработчика также нужен, но он стоит 25 долларов. Там нет такой политики, она регистрируется за ну, там, один день, полчаса даже, хватит столько времени. Там нету таких опровов, жесткой системы какого-то контроля, за это все происходит быстро. Ваши вопросы? Да меня такое вопрос, а вот сделали все данные аппликации, вы их распространяли с этого существующего веб-сайта или через App Store? Ну, допустим, для iOS мы вообще нельзя распространять приложение не через App Store. И там просто ссылка идет на приложение. Также можно, допустим, там рекламировать отдельно. Продолжение Поэтому, допустим, на сайте есть ссылка на мобильную версию сайта и на приложение для конкретных платформ. Okay. Сколько часов заняла разработка в По разработке именно конкретно этого приложения ушло где-то 40 человек часов. Я разработчик, я не знаю. Там у вас були такі екрани, скажімо, наприклад, на айфоні каталог показується. Ви мали якісь офлайн-дані про каталог, чи ви його якось підгружали на початку, на запуску аплікації? Якби, при запуску загружає весь каталог. А скільки того всього каталог був невеликий? Там вигружається в а, вся структура каталогу, спочатку без картинок, без нічого, просто заголовки. а потом при конкретном переходе у нас подружаются новые уже нужный нам с маленькими картинками и ценами. При переходе на детальный вид подгружается уже остальное. Если мы, скажем, зашли <writers> на одну такую категорию, то мы не потом снова, но мы снова Нет, сейчас я Да, Это Эмератор. Мы В принципе, там можно покупать дополнительные уроки, они а этим торгуют, mm. а, Работает вообще-то на любой платформе. Изначально создавалось для а, вообще десктопных, для создания десктопных приложений. Они сейчас начали развиваться в сторону, поэтому запускаться на любой платформе, вот, конкретно для создания приложений под IOS необходимы Mac. то есть макросы, по-любому. И что есть обмежение, чтобы с тобой, вот, с аналогичной изобки, принести что из... просто, допустим, с той же Xcode, ты можешь вот это полностью <связать> э, ну, Вообще-то у них есть стандарт, ну, стандартный редактор Аптана. Студия они недавно выкупили, и там лайн есть, которые ну, очень удобно ими пользоваться для написания именно, кода. Билдит, а, приложение при помощи тоже их приложения э, Titanium. Есть, там можно создавать сразу же пакеты, там IPA для адхоков там и так далее. То есть все возможности. То есть ну, в дебах на устройстве, дебах на симуляторе. На так. Так. Да. рахунок интеграции оплат, какие варианты, возможности из вашего досвида, сколько часов это такое? Прием да. оплаты Сами, самой аппликации. Семитар. Прием вправо, все. Ну, тем не менее. Вот это тракар. То есть интеграция платежных систем в приложении, да. А, ну там в зависимости от проекта смотреть. И какие платежные системы также. Досы занимает приложение. там есть, допустим, стандартные, допустим, надо перчатки есть. Это бы Система оплаты, это где-то ну, сутки И там еще несколько дней, чтобы оттестировать покупку. то есть не сутки, а 8 часов. Вже є від PayPal, це не всі платі, всі все ж всі йдуть. Там буде, це питання часу. Те, що Android вже дозволив купувати, це вже фактично це є. Це є той рух. Якщо в сторі, я казав, а там це було раніше, то інші системи підходять. Дівчачі PayPal, в нього вже є методи оплати, які з іншим чином можливо, але вони вже є то це масова річ, яка буде скоро або вона вже є. Туди можна рухатися, як розробник вже можна сьогодні починати. Що протягом сітів, виділити. Ще цікаво спису, про э, новий Android, ну, наступні версії Android, чого чекати від них, куди він підрукається зараз, щоб де прийти потім. Android э, прислідить iOS і ну, практично все вже. Те же і на прическе, те же пушникиш. У Android больше рынок, поэтому я думаю, у ну, него нету конкретно привязки вас таких устройств. Мне кажется, он будет завайовать Україну. Так. Да. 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 Варианты, щоб також можливо ці аплікації розширення на таблетки. Ты на биш-экран можна щось скажи. вообще-то для Android а, можно тоже писать стандартное приложение для таблеток и всего остального. Просто надо будет добавлять, допустим, графику и, может быть, чуть-чуть верстки, там, таблицы, чтобы она смотрелась приятнее. Это все автоматизировано компанией Google, которая разрабатывает Android. И также под iPad можно тоже разрабатывать одно приложение. А вот эти засыпки, меня это даже для то, что для аппликации. Да, и для таблеток, и для iPad, там, наверное, так легко именно одно приложение не получится создать. потому как это все равно не стандартное разработано. Еще что я могу сказать про акселератор. В случае маленьких проектов он увеличивает, увеличивает размер самого приложения. У него добавлены некоторые которые которые могут не использоваться, но нужны для функционирования акселератора. Mm -hmm. Я пользуюсь на работе и тем и тем, так и ничем не пользуюсь. Мне больше, мне больше нравится Android. Он дает больше свободы.